Всем привет! Меня зовут Наталья, и вы находитесь на моем канале «Все в жизни связано». И сегодня я в этом видео хочу сделать обзор моего нового мастер-класса по вязанию вот такого красивого зимнего комплекта «Трио». Почему «Трио»? Потому что этот комплект складывается из трех изделий, из трех аксессуаров. Это кепка, это шапка и это капор. Но этот комплект смело можно называть как 4, считать как 4 в одном. Почему? Потому что нижняя часть капора еще и служит функцией шарфа, закрывает и утепляет нашу шею. То есть, связав вот такой комплект, вы получаете практически 4 аксессуара. Это э, шарф-снут, можно снут назвать, можно шарф назвать, потому что он утепляет и закрывает шею. Это шапка, это кепка и это капор. Этот комплект очень удобный и очень многофункциональный. Вы сможете в этом убедиться, посмотрев заставки с фотографиями и с видео. Почему этот комплект... Во-первых, можно носить на разный температурный режим. То есть, если погодные условия позволяют, можно носить просто шапочку бини, которая вас с одной стороны утеплит, а с другой стороны она не очень теплая, не очень толстая, она без одинарного или без двойного отворота. Она просто обычная шапочка бини, связанная вот таким объемным. Плотным рисуночком полупатентной резинкой. Но если вдруг надев эту шапку, вы замечаете, что погода изменилась, подул ветер, пошел снег, снизилась температура, то легко можно утеплиться, надев сверху шапочки данный капор. Точно так же вы можете использовать кепку. Кепка вас тоже украсит, придаст стильный вид. Но если вдруг похолодание на улице, вы сразу можете поверх надеть капор, и вам станет тепло и уютно. Также данный комплект подходит под разные стили. Если вы надеваете шапочку, это более классический стиль. Если вы надеваете кепку, это уже более молодежный, либо более спортивный и такой более стильный вид вы, принимает ваш образ, вы можете надевать его и под брюки, и под спортивный костюм, в общем, под разную, под спортивную одежду, под кроссовки и так далее. И будете выглядеть одинаково стильно и, по, и модно. А сейчас я расскажу немножечко о материалах, из которых связан данный комплект и из чего состоит мастер-класс, что в него входит. Итак, данный комплект я вязала из китайской бобинной ангоры. А вот этот комплект голубой у меня связан из ангоры 80 а вот эта кепка у меня связана из ангоры 90 лотос ангора 80 имеет метраж 800 метров на 100 грамм а ангора лотос имеет метраж 700 метров на 100 грамм. Но и тот, и тот метраж подходит под данную модель. У меня не осталось показать вам в бобинке именно данный цвет. Я покажу вам просто другой цвет. Вот так продается ангора. Она в метраже вот 800 метров на 100 грамм. И, естественно, вяжется в несколько сложений. Обо всем этом будет подробно указано в мастер-классе. И плюс я для красоты добавляла вот такие пайетки на хлопке в тон пряжи. У меня, видите, практически стопроцентное попадание в тон пряжи, а сама пайеточка вот такая мультиколор, она разноцветный, имеет как хамелеончик переливается, но тем не менее все равно в тон пряжи. И вот очень красиво смотрится комплект. Он как будто бы снежинки искрятся. Переливаются на шапочки, там, кепки, либо капори, особенно вечером при искусственном освещении, вообще очень здорово и очень красиво. Где я покупаю данную пряжу, где покупал пайетки, это все будет указано в мастер-классе, все это, все ссылочки на магазин будут даны, также будут даны ссылки, где можно приобрести вот этот плотный основу для козырька, все это в мастер-классе будет, и вплоть до того, что даже ссылочки, где я приобрел вот такие вот красивые украшения для шапочек. Вот здесь у меня в серебристом цвете, а здесь в золотистом цвете. Что касается размеров. Значит, капор у меня в мастер-классе дан на один размер. Он подходит для всех размеров. Это универсальный размер, который самый оптимальный. Он свободный, он не маленький, не обтягивает и он свободно украшает, он сзади красиво свисает, как капюшон, а когда вам нужно утеплиться, вы надеваете на голову, и он очень красиво ложится по голове. Если вам нужно обезопаситься от ветра, спрятаться, у вас есть вот такие завязочки, при помощи которых вы можете стянуть капор на необходимую вам обхват вашей головы либо лица. Что касается размеров именно кепки и шапочки, то в мастер-классе даны расчеты от 54 размера до 59 размера. И там все рассчитано по петельно, сколько кому петель набирать и сколько рядов какому размеру провязывать. В мастер-класс входит текстовое описание практически по петельное. Дальше э, схемы и рисунки э, этих аксессуаров и э, видео сопровождение абсолютно всех моментов, э, с которыми вы столкнетесь при вязании. Уровень мастер-класса э, ближе к легкому, э, от легкого к среднему. Если вы новичок, но внимательный новичок, вы тоже справитесь э, с данным мастер-классом, потому что там очень подробно и э, все моменты абсолютно показаны в видеосопровождении. Приобрести данный мастер-класс можно будет на моей странице в Instagram. Ссылочка в описании под данным видео. Вы при... заходите, пишите мне в директ, я отправляю вам реквизиты и после оплаты отправляю файл. Э, девочки из разных стран могут приобрести, э, оплачивая также Помимо банковской карты можно оплачивать на PayPal. Адрес PayPal тоже будет указан в описании под видео, а также моя электронная почта тоже в описании под видео. Кому удобнее пишите на электронную почту, я вам точно так же в ответ отправляю реквизиты и потом туда же на электронную почту отправляю файл. Все, все основные моменты по мастер-классу я вам рассказала. Вы смотрите фотографии, смотрите видео. Если вам понравится, понравился данный комплект и вы хотите связать для себя либо на подарок, либо своим близким и родным такой же, пожалуйста, обращайтесь и, при, и приобретайте мой мастер-класс. А на сегодня у меня все. Поставьте, пожалуйста. Пальчик вверх, кому понравился мой комплект. Кто не подписался на мой канал, подписывайтесь и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить выход новых интересных видео, либо мастер-классов. А на сегодня у меня все. Всем пока.